А звідки сам? Есть такой край, Алтай. Слыхал? Чу-чу. Алтайский край, далекий край. Туда багато наших вывозят. И наших тоже. И ваших. А что ты тут на цей земле робишь? Мы порядок хотим навести. С панами, бандами покончить. Чтобы люди зажили, наконец, нормальной, счастливой жизнью. Угу. Угу. Не забывайте, что мы господари на цей земле. Вот скажи мне, как бы мы пришли с автоматами и та танками в ваш Алтайский край и начали вас учить, как нужно счастливо жить. Вы? Да вас бы я гнал оттуда, как в время татар, французов, как немцев гнали. Господари. Вот хм. як? видишь, как. Запомните, передай, что наш народ не можно перемогти. Нас можно только знищити. Послушай, да мы немцев били, вот эту землю защищали. И мы тоже были. знаем. А сейчас? Против кого сейчас вы воюете? Против своего народа воюете? За Вильну, Украину. Ну ладно, я для вас чужак. Ну посмотри у нас в гарнизоне, сколько там из ваших, из хохлов. Обдурин. Сколько вашего брата на нашей стороне, знаешь? Зрадники сами на вашей стороне. То мы знаем, Чаще Петра Первого. Богдана обдурили. Теперь Европу дурите. То вы умеете. Умеете. Я солдат. Мне приказано партии стальных. Я буду очищать землю от таких, как ты. Вот такой тим ответ. Солдатская, значит, у тебя работа. Солдатская. Да, солдатская. Кативская.